Доброе утро, дорогие телезрители! С вами программа «Мировая рыбалка». Я Владимир Гуттерс. Мы находимся на Lake of the Woods, Центральная Канада. Сегодня попробуем поймать судака, щуку, баса и поснимать красоту природы нашей. То, что вы сейчас видели, дорогие телезрители, это канадский гусь, серый гусь. Его у нас очень-очень много в городах, на озерах, везде. И вот утром проснулся, сорвался с воды и полетел на поля кормиться. Ну а мы с вами уже на месте, в ожидании нашей особой пищи, состоящей главным образом из прекрасных пейзажей, неожиданных поклевок и азартных вываживаний обитателей лесного озера. Рыбалка на этом канадском водоеме сегодня будет несложной, и вы вскоре сами поймете почему. Однако нам все же придется потрудиться, чтобы реализовать все задуманное. Ну что ж, не будем отвлекаться. К тому же у нас уже подоспели первые гости. Эту щуку даже нельзя назвать каким-то результатом. Это просто как бы карандашик, закономерный результат, как бы сидела под травой. Покидал немножко на судака, надоело, решил немножко, так сказать, расслабиться, поймать что-нибудь, и вот это что-нибудь и клюнуло. Сейчас мы его снимем и выпустим. Наш гид Владимир Гуттерс рыбачит здесь уже довольно давно и прекрасно знает эти места и их возможности. Учитывая то, что здесь можно взять щуку весом 11 килограммов, наш первый гость просто малек, поэтому церемониться с ним не будем. Здесь лиман довольно мелко, и потом спад, и уходит на 30-40 фит, это на 10-15 метров, и мы стоим обычно на таких спадах для того, чтобы поймать как бы хищника, который стоит и ждет малька, который выходит оттуда. Конечно, чтобы поймать на лесном озере крупную щуку длиной больше метра и весом более 6-7 килограммов, нужно серьезно поработать. И мы могли бы сосредоточиться на этом. Но сегодня у нас другие планы – познакомиться с разными обитателями этого водоема. И вот уже следующий на подходе – щуренок. Вероятно, такой же некрупный, как и первый. Нет, это больше. Вот оно тебе надо было, скажи мне, родная. Дежурный карандашик. Понятно, что на этой точке, кроме некрупной щуки, мы больше никого не встретим. Поэтому перемещаемся в поисках следующей перспективной локации, где попробуем найти судака, баса и щуку покрупнее. Сейчас нас интересуют заводи, где мы сможем укрыться от разгулявшегося ветра и спокойно порыбачить. Найти такое место особого труда не составит. В акватории лесного озера 14 тысяч островов разных размеров. Представляете, какое здесь количество интересных для рыбалки точек? Они здесь практически повсюду, но только опытный гид знает, на которых из них вам действительно повезет. Мы пришли на другое место, нашли заводь. Ну, в принципе, я здесь не первый раз. И я поставил маленький крэнк для того, чтобы целенаправленно ловить баса. И сейчас будем его ловить. Вот я сейчас пытаюсь поймать баса, малоротового, так у нас его называют, small mouse bass. В принципе, камни, заводь,
Он должен здесь сидеть, он очень любит камни, упавшие деревья. Если дерево упало, обязательно будет там парочка сидеть под ними. В принципе, он сейчас заканчивает свой нерест и должен выйти с песка, с более мелких мест сюда. И когда он отнерестится, он стайная рыбка. Если поймал одного, то как бы стоит еще покидать в том же месте. И он боец. То, что мне нравится в басе, он боец настоящий. Он прыгает, делает свечи, и когда нет ветра и штиль, очень классно его ловить на всякие топ-вотеры, потому что рыба выпрыгивает, очень красиво себя ведет. И, в принципе, за утро тут можно поймать, я не знаю, 30-40 штук, немножечко изучив его повадки. Бас любит теплую погоду, чем жарче, тем лучше. Когда больше солнышка, рыба очень активная. И в принципе, он не боится лодку, ничего. И если его найти стайку, можно всю выловить и, естественно, выпустить. Он вообще не боится людей, атакует, подходит к самой лодке. И чем теплее, тем лучше. Smallmouth bass. Поставил маленький крэнк и поймал smallmouth bass. В принципе, рыбка у нас очень распространенная. Он совсем маленький, обычно это, наверное, на паунд, на 500 грамм, 700. То, что мы ловим, это 4, 5, 6, 7 паунтов, может быть, до 8. Такие, как бы, кабанчики. У него сейчас, в принципе, нерест, поэтому он особо не клюет. Рыбка классная, очень вкусная, но сегодня ей повезло, так как мы не собираемся ее кушать, мы ее просто отпустим. Иди, дорогой. Поплыл. Хочу попробовать рака, потому что он всегда, когда мы ловим баса и берем его с собой, в принципе, в басе очень много рачков мелких, и поэтому я хочу попробовать именно эту приманку на мели, и может быть, она как-то и сработает. Я уверен, что сейчас рыба прячется из-за того, что нет ветра, она не будет наверху. Она немножечко глубже, и я ее постараюсь поискать на глубине. Очень много приманок, которые я сегодня ловлю, они из постсоветского пространства, Россия, Украина. И мне очень нравится качество и, естественно, цена. Позарилась таки. Просто. Очень хорошо. Очень хорошо. Вот сейчас солнышко вышло, и я думаю, бас будет тоже более активный. Как бы щука мне вообще не интересно. Сейчас будем искать баса. Проведу приманку вдоль берега. Там гряда камней, я вдоль нее буду вести. Он сидит прямо на спаде. Я больше ловлю его на крэнки, чем на силикон. Но у него очень похожая проводка на то, что мы используем для судака и для щуки. Этот рак должен прыгать по дну, и ничего не меняется. Он точно так же играет, как и все остальное. То, что хотел сказать про озеро, Lake of the Woods, она находится в двух провинциях у нас в Канаде. Это Манитоба и северо-запад Онтарио. И оно находится также в штат Миннесота. Это север штата Миннесота, там большая часть, там открытое озеро, а у нас, нам больше повезло, наверное, одни острова и заливы. Поэтому как бы сюда очень много людей ездят. И, кстати, американцы тоже к нам приезжают. А мы об этом еще поговорим. Насколько много людей разных здесь ловят рыбу. Поймали на рака очередного smallmouth bass. Ой. Иди сюда, родной. Я его смело так беру, у него зубки мелкие на челюстях, но его очень легко брать. В принципе, чуть побольше предыдущего. На медленной проводке я немножко поменял, кстати, проводку. Не делал ступеньки, его просто медленно вел рака. И бас клюнул. Иди, родной. Радуй людей.
Ну, сегодня рак чемпион, по ходу дела. У него столько поклевок было. Что хотел сказать про Lake of the Woods. Это одна водная структура, которая сегодня идет от Атлантического океана до Центральной Канады. В принципе, в свое время ладьи Мадьеры, это те, которые первопроходцы, французы, они доплывали из Хадсон-Бэй, Гудзонов залив, до сюда. Они спускались вниз по озерам и шли сюда. И этим и объясняется как бы разнообразие рыбы здесь разные. Сюда даже по-хорошему лосось может доходить с Атлантического океана, потому что это одна водная структура. Но человек своей деятельностью, он как бы это все, естественно, здесь поменял, заменил. Здесь десятки электростанций на реках вокруг, которые уже не работают. Они работали в начале прошлого века до там, середины, конца. И потом они просто стали нерентабельны, их позакрывали. Но рыба сюда заходит разная, и поэтому здесь, как бы, она здесь и держится очень хорошо, много. А в других реках ее выбивают, там, где ближе к городам. Бас. Проводку немножко поменял, опять поймал басика. Ох, какой боец тут у нас большой. В кавычках. Маленький бас. Сейчас надо поменять. Дальше будем ловить. Как вы, наверное, уже заметили, за все время, что мы рыбачим, нам не встретилось ни одной лодки рыболовов. И дело совсем даже не в том, что сегодня обыкновенный будний день. Просто мы рыбачим, можно сказать, в совершенно диких местах. Здесь даже мобильный телефон бесполезен. Сотовой связи нет практически на десятки километров вокруг. Зато рыба есть. Тихо, тихо, тихо. Только давай я тебя аккуратно сниму. Нашей следующей гостьей на соседнем участке стала некрупная щука. Поменяв рака на воблер, Владимир все же надеялся на экземпляр поинтереснее. Но что есть, то есть. К тому же еще есть время на поиск и вываживание крупных особей судака, баса и щуки. Ну а пока несколько слов о том, что обязательно должен иметь с собой рыболов, отправляясь в такие дикие места, и как здесь можно позвать на помощь, в случае чего. В принципе, большинство мест, куда мы ходим, нет сети даже близко, и я, в принципе, готов. У меня в лодке есть спички в 2-3 экземплярах, закрытые в пакетике, непромокаемые. У меня есть бумага, которая быстро загорается, примерно так же. Есть топор обязательно с собой. И было не раз, что мы выходили на берег, ну, просто для того, чтобы обсохнуть, немножечко там посидеть, зажечь костер. Но здесь есть сигналы, которые рыбаки подают друг другу. Если, в принципе, зажечь костер и сделать много дыма, белого дыма, то лодка, которая будет проплывать в округе, она обязательно пристанет. Они пристанут и спросят, как они могут помочь, и они мимо не проплывут. И точно так же мы стараемся помогать здесь друг другу. И как бы там, допустим, когда встречаем друг друга, 2 лодки идут, люди всегда приветствуют друг друга. Насколько я понимаю, в бывшем Советском Союзе этого нет. Здесь да, здесь все канадцы всегда друг друга приветствуют и стараются помогать. Мы продолжаем рыбалку на лесном озере в Канаде. Наш гид Владимир Гуттерц, сменив уловистого рака на не менее уловистый воблер, облавливает очередной перспективный участок. Этот воблер когда-то взял щуку на 11 килограмм здесь у меня, у клиента. Он валялся у моего товарища в сумке лет 5. Пришлось пойти купить новый, потому что тот погиб смертью храбрых потом. И вон шла еще одна. Мы рыбачим на одной из секретных точек нашего гида, рядом с огромным камнем. И по словам Владимира, здесь, используя правильные приманки, довольно легко сможем получить серию результативных поклевок щуки и баса. В том числе и таких неожиданных, как это. Чуть не похоронили Джексона. А может и действительно все дело в приманке? Кстати, нашего гида с этим местом связывает не только 11-килограммовый трофей, но и один из весьма напряженных случаев. И вот этот камень, который здесь вот, я сломал когда-то нижнюю часть двигателя об него, транец, потому что
несколько лет подряд я проплывал, здесь не было никаких проблем. Один раз был шторм, проходил и налетел на этот камень и сломал нижнюю часть. Было весело. Отсюда до причала 20 километров. Ну, как видите, вроде дошли, не остались медведям на сиденье. Все живы, все здоровы. По словам Владимира, всегда при ходе на катере надо быть осторожным до тех пор, пока не исследуешь выбранную тобой некоторое время будем искать новую точку. Щука, она... Вуф, вуф. Хорошая была. Сейчас я поставлю топ-вотер. Интересная вещь, что я заметил здесь, ловя щуку на Lake of the Woods много лет. Я видел, как, по крайней мере, 5 или 6 разных расцветок. Есть щука, которая смешанная с маски. Она очень светлая. Она почти белая. Но маски светлая. Щука, которая зеленая. Очень интересные расцветки тоже. И вот эти что-то между ними, между темно-зеленой, пятнистой и вот такая, как мы привыкли видеть как бы в Европе, очень удивляет расцветки этой щуки. Теперь то, что я сделаю, следующее. Щука активно почему-то выскакивает на топ-вотер. Я поставил собаку, walk the dog, и мы сейчас попробуем погонять ее и посмотреть на более открытом месте и тихом, что произойдет с этим. Это тоже еще не так просто его вести. Большинство людей, которые первый раз его берут или второй, не могут его провести как надо. Но приманка рабочая на 200%. Воблер понравился? Я, может быть, крупнее поставлю, ей нужна будет крупнее. Особенно, если бы сейчас не было ветра, было бы просто соревнование, кто первый выкинется на это и клюнет. Промахнулся, Тело промахнулся. Ну, что сказать. 3 выхода, один за другим. Естественно, она не отстала от воблера, от вокера. И догнала его и взяла. Хотя она мелкая, но все равно как бы это мелочь, но приятно. Канадская щучка. Иди домой, родная. Очень важный момент – это выдержка. Часто выходит щука и промахивается первый раз. Щука, бас. Я всегда делаю паузу, небольшую паузу, а потом продолжаю дальше равномерную приводку. И она в этот момент, через несколько секунд, когда я продолжу равномерную проводку, обязательно берет. Нужна выдержка. Если выдернуть просто приманку из воды, щука уйдет. Она испугается, она просто не поймет, что происходит, и уйдет. А сделав правильную паузу, мы все-таки ее поймаем. Когда крупная щука или маски, когда они выходят на вот приманку, которая их очень раздражает, они выпрыгивают полностью, как дельфин. И все же, в надежде поймать на этом участке что-то покрупнее, Владимир решает сменить приманку. Вдруг удастся отсечь мелочи, зацепить действительно что-то достойное восхищения. Шансы у нас есть, клев достаточно активный. Итак, меняем воблер. В принципе, я лично считаю, что цвет его очень важен. И размер. Я хочу, во-первых, поставить больше. У него, наверное, будет немножечко больше шума. Этот у нас, наверное, 10 миллиметров больше.
И мне кажется, он немножечко больше будет делать шума. И еще прикол, как бы, я знаю, что те, которые полностью прозрачные, здесь у меня лучше работают. В тот момент, что есть солнечные лучи, и мы сейчас это проверим. Тот первый – это подделка. А этот настоящий японец. У него лучшая игра. Он более размашистый. Это то, что мне нужно. И ты его слышишь. Бульк, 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 бульк. На проводочке щука взяла. Даже не смотрел в сторону удилища, ничего не делал. И взяла какая-то наглая морда щучья. Подлодку. Видишь? Поставил приманку на 10 миллиметров больше. Она сделала немножечко больше шума и сразу... Ну, конечно, не крокодил, но все равно приятный размерчик. Уже сегодня можно приятно в руках подержать. Спасибо, дорогая. Не пришлось ее отпускать. Буквально на следующем забросе новую приманку атаковал бас. Хороший бас. И что приятно, это был бас покрупнее, чем все предыдущие. Это уже размер. Я хочу обратить ваше внимание, дорогие телезрители. Рыба клюнула на стоячий вокер. Тоже солидный размер. Басик такой, наверное, 3 паунда, 1,5 килограмма. Уже что-то даже в некоторых случаях можно на сковородку положить. В нашем случае он пойдет назад в воду. Вы смотрите «Мировую рыбалку». Я Влади Гутерц. Мы ведем репортаж из провинции Онтарио, Канада. Как мы и говорили в самом начале программы, и как вы уже смогли убедиться, рыбалка здесь довольно проста и результативна. Во-первых, здесь действительно полно рыбы. Во-вторых, таких мест здесь великое множество. Ну и в-третьих, эти места не так-то и часто посещают рыболовы, поскольку очень многие из них просто неизвестны человеку. Провинция Манитоба, в которой я живу, у нас 100 тысяч озер. И, допустим, если мы возьмем карту, которая у меня сегодня есть в моем распоряжении, она покрывает только 2% из этих озер. О чем это говорит? Что на большинство из этих озер человек никогда не был. И при желании можно попасть, взять гидросамолет и попасть на такую рыбалку. Я сам уже несколько раз бывал, и как бы я скажу, что это просто, это нереально, это клондайк. Наловить там, поехать за день 1000 рыб, это очень красиво, очень приятно. И я думаю, что каждый рыболов хотя бы раз в своей жизни должен попасть на такое озеро. И большинство мест в Канаде, где я ловил рыбу, они действительно такие и есть. У нас правительство очень заботится о рыбе. У нас очень строго с лимитами. Допустим, на этом озере, где мы сейчас находимся, можно взять 4 судака, 4 щуки и 4 баса. И тоже есть свои ограничения на размер и на время ловли этого. Поэтому приезжайте к нам в Канаду. У нас очень много рыбы, и вы будете довольны. Наше время, отведенное на рыбалку на Лесном озере, заканчивается, а потому пора подвести итоги сегодняшнего дня. Мы вышли на воду ранним утром и, добравшись до первого перспективного участка, сразу нашли рыбу. Сперва была некрупная щука, потом на соседнем участке наши приманки атаковал бас. Ну и, наконец, когда мы уже переплыли в район опасного камня, поклевки этих рыб чередовались. Наш гид Владимир несколько раз менял приманки в зависимости от места ловли и желания поймать ту или иную рыбу. К сожалению, у нас нет столько времени, чтобы показать вам все поклевки и вываживания, которые были сегодня. Единственное, в чем нам не повезло, мы так и не увидели судака и трофейную щуку. А во всем остальном сегодняшний выход на Лесное озеро в Канаде был просто великолепен. В принципе, погода нас не сильно подвела. Дождика не было, был ветер 2 дня. Но все равно как бы это не помешало нашей рыбалке. Буду очень рад увидеть вас в Канаде. И я думаю, что многие из вас откроют для себя что-то новое
посмотрев нашу передачу и поняв, что здесь действительно очень классная рыбалка, доброжелательные люди, доброжелательные места и очень много всякой рыбы. Сейчас мы отправляемся из провинции Онтарио в соседнюю Манитобу, в город Виннипег, где и живет наш гид Владимир Гуттерц. Но путешествие по Канаде на этом не заканчивается. Через некоторое время мы вновь окажемся на одном из прекрасных озер Центральной Канады. Кстати, вот именно сейчас мы находимся в самом ее центре. До Атлантического и до Тихого океана у нас одно и то же расстояние. Посмотрите, как здесь красиво. Наша, так сказать, провинция Манитоба нас приветствует хорошей погодой. 32 градуса, теплый ветерок и красивейшие тучки. Добро пожаловать в Канаду!